Мы пришли к вам с твоим коллективом четвертой школы. Микрорайон у очень обширный. Я в школе учатся, да? А, Сальникова Екатерина Бахратова. В нашей школе учатся 170 детей. И вот не далее, как в конце декабря 2016 -го года, в нашей школе присутствовал Степура Сергей Андреевич. Там они сонны заседали, ему был задан вопрос по поводу нашей школы и закрытия возможного. Он сказал, что такой обширный микрорайон мы не можем оставить, ведь школы ее никогда не закроют. И вот, мои дорогие, приезжал к нам Семенков Егор Александрович, Запорожский облсовет, первый заместитель. И вы, наш дорогой мэр, сказали ему, что вы школу нашу закрываете, что она в аварийном состоянии, вам легче пустить автобус, чтобы возил детей в школу. У нас вопрос. Если вы закрываете школу, почему вы не ставите у нас в известность? Идет подготовка к ремонту. Мы сделаем ремонты, Потом вы нам скажете, как замуж, извиняйте, идите куда хотите. 170 человек, куда? Если это правда, скажите нам, вы закрываете школу или нет? Нет, мы не даем вам право выступать. Вопрос, Хорошо. Это... Вот это, это первый вопрос. Хорошо. Если вы не закрываете школу, по поводу финансирования школы. В 2016 году был сделан проект по поводу перекрытия. Крыша течет. Падал потолок неоднократно. Мы своими силами, теми деньгами, которыми мы распоряжаемся, которые сдают родители, мы не можем сделать капитальный ремонт крыши. Мы можем делать поточные ремонты, что-то ремонтировать, подготовить классы, школы там, к принятию детей. Но мы не можем сделать глобально. Мы не можем поздравить для вас, который придет и перекроет крышу. Вы это прекрасно понимаете. Вы вложили в этот проект 10 тысяч. Дальше. Нам обещали, что с 2017 -го года начнется финансирование на эту крышу. Уже 6 лет нам обещали. Я смотрю, и 12-ю школу там все делают, вставляют окна. В другой, в шестой школе сделали актовый зал. Такое впечатление наших детей не существует. Ни нашей школы, ни нас, ни наших детей. Вот, вот объясните нам, как нам быть дальше, каково будущее нашей школы. У нас дети участвуют во многих проектах, и соревнованиях и во всяких конкурсах и занимают призовые места. И по соотношению с процентностью больших школы мы знаем, что не косем. В нашей школе еще есть музей, который на областном уровне считается по показательным. А также есть, извините меня, захоронение которое тоже нужно уже реконструировать давным-давно. Приезжали люди из Казахстана, поклониться у того прадеда, который лежит. Извините, было стыдно туда повезти. Неужели нельзя выделить и сделать там подъезд, положить плиточку? Мне было стыдно ничего, не знаю, как вам. Ну, в принципе, у нас все. Родители вот присутствуют, можете нам ответить. Спасибо. Так, пожалуйста. Шановна громада, шаров, шановні батьки школи номер 4 і шановна наша війська влада, я від відділу освіти хочу вас всіх запевнити: ніколи в наших планах не було закривати школу номер 4 І ми всі шануємо пам'ять тих, хто загинув саме і за наше місто, і ваша школа про цю пам'ять пам'ятає, ваш музей відомий по всій Україні. І тільки на днях ми подали матеріали в Київ про ваш музей. Тому ніколи не треба думати про те, що ми стоїмо саме на тій стежці, щоб знищити цю школу. Повірте, ніхто ніколи, ніколи не буде закривати. Я вас запевняю, і влада на цьому підтримує. Тому Мені давайте оцю паніку швидко це приберемо свої душі, свого серця. Все буде гаразд. І я сподіваюся, що і міська влада, і ми всі разом будемо вирішувати проблеми на сьогодні. Тому давайте. Музея не буде, якщо не перейдут до Музей не музея, а школа. Но ну, ведь коли у вас пішла така паніка, що школу будуть закривати? Это не паника, конкретно, конкретно Меркса. Ну, Вы присутствовали там присутствовали. Потом я на ваш нам школу. не надо, это лапша, которая нам вешается. Нам надо точно знать, будет у нас школа или нет, сейчас когда у нас в школе перекроется крыша. Лапша. Не, лапша. не будет лично школа. Прыщи, мы да, мы сейчас призвуемся, все, все убеждаем. Когда в упадет детям на голову. Самая элитарная крыша. Крыша, за компьютерная за. Компьютеры Школы будут отвечать, батьки стараются. Я вырос 6 школы. лет, вот школу, и школу, так, 12 лет мы назад. не У нас потолок упал на первом этаже. На первом этаже упал потолок. Это нормально, это даже не второй этаж. Здесь течет крыша. Вы хорошо приходите с проверками в конце августа, Никуда когда проверяете, готовы ли или не готовы. Не ли ли он ремонт. Готов. Ремонты. Кто приходит? С проверками? Ремонт. Да так да все приходит. И с полком приходит, ГОРОНО приходит, сады перестанции приходят, пожарные приходят. Ну школу же принимают как критик. Вы Почему конкретно ваша? выделяли Вы. что-то на нашу школу? Хоть чем-то нам помогли? Когда засорилась труба отходная, что сказали? Это ваши проблемы. Это коммунальное хозяйство города или мое личное? Оно ж не мое личное, я не к себе приглашала домой, извините, выкачать яму. Хорошо. Так, есть еще просто ваше присутствие многих сотрудников интерната и школы, и просто прохожих, прозвучала фраза. Возможно, это была игра слов в лице, ну, рядом с секретарем губернатора, да? Или это было серьезное решение? Просто вот ваши слова, которые вы, может быть, не означают, ну, как бы немножечко реабилитироваться в глазах э, губернатора, да, сказали такую фразу, вот которая на, облетела на, весь так. Извините, да. Ну, просто ну, просто, куда просто куда фраза, куда сказанная вами, возможно, ну, были причины, может быть. Эта фраза облетела весь такма. И подняла вот и, и, это, и причина нашего присутствия здесь ваша фраза, сказанная вскользь. Вы, может быть, даже и забыли уже вечером об этом. Но это стало известно всем. Понимаете, как это? и причина нашего присутствия именно ваша фраза. Поэтому мы пришли просто удостовериться, это серьезное решение или игра с кем И все. А потом, а потом, как? потом конечно, у, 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 родителей нашей школы, да? Давайте всех вас слышим, а потом я вам Мною, когда интервью, объясню и потом еще раз э, выслушаю э, да. Да, Здравствуйте, меня зовут Один. По поводу закрытия четвертой школы, действительно, ну я, я, как бы лично я не слышал, может кто-то слышал из вас? А по поводу ремонта крыши, который ну, у вас там, ну в аварийном состоянии, я, кстати, был весной, видел все это. Ну, мы выделили деньги, сделали проект по ремонту этой крыши, но, к сожалению, этот проект почему-то не подали на областное финансирование. Почему? Ну тут вопрос к управленцам уже, почему они этого не сделали. Деньги выделяли все такие, ну проект рабочий, он еще может быть. Мы проект видели, да? нам показывали вот, этот проект. И мы, да, и мы видели. А почему не подали? В 2016 году этот проект не воспроизвели, а потому почему? как сказали, не заложены деньги в бюджет. Почему не подали? Году Это заложены, заложены деньги. к управленцам. Вот я думаю, пускай они ответят, почему они не дали. У меня есть Да, у меня еще такой вопрос. Сколько выделяется, какой бюджет на нашу школу по распределению? Что вы ну, выделяется городской бюджет, выделяет какие-то средства на четвертую школу. У нас есть структура образования. Мы на общую структуру образования выделяем на содержание. На То есть для того, чтобы выяснить этот вопрос, нам нужен в отдел образования. И распределяете? И направляем на сферу образования. Нет, а городское дело образования равномерно распределяет финансы? Не, ну конечно. А, конечно, а, а, конечно. А если мы ничего не разбираем, то не, мы не подожди. Подожди. конечно. Равномерно. Значит, тогда обращаемся к человеку. Почему нет? Вот честно, меня спрашивают, тоже Надо пригласить, наверное, доступных есть начальники, чтобы людям объяснили. Откуда мы? Давайте всех специалистов приглашать. У нас сегодня Бабы один сесть. вопрос на очередной сессии. Для нас очередной один вопрос. А для нас это наболевший вопрос. Речь Бабы. идет о наших вы детях. Вы прийти в конце концов в малом зале. Сели, я бы с вами на все вопросы ваши ответил. Игорь Викторович, вы, а? какой... вы такое Конечно, впечатление, что да. вы нас никогда не видели и нашу школу не знаете и первый раз видите. А, ну, вы не бывали я, там, я, на нашей школе. Все, все знают, но ничего еще при этом делать не хотят. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот, послушайте, давайте мы сейчас в эмоции не превращать вот это все, потому что выступающий Степура был, Степура пообещал. Да, я, например, свое мнение не меняю, потому что считаю, что на Короленко нету другого социального центра, кроме школы. И если мы лишимся его, тогда простите, там даже и останется одно кладбище. Все, потому что там ничего нет. И я своих слов не отсказывался никогда и не это. Спасибо, что запомнили хоть то, говорю. Второй момент. Были мы на этой крыше, городская голова туда сам лазила. я боюсь. Я честно говорю, я не вру никогда. И интерната приезжал Семенков, заместитель председателя областного совета. И в процессе там беседы был затронут вопрос, вопрос перспективы четвертой школы. Я э, не отказываюсь от своих слов. Я прокомментировал, что правительство на сегодня взяло курс на Европу. Да? Вы знаете, там уже сегодня безвиз светит. И э, реформа образования не сегодня, а завтра будет применена по э, подходу, европейскому подходу. И сегодня вот, э, Виктор Андреевич приехал с Польши, был в Киеве. Сейчас э, в Европе на 10 тысяч населения одна школа. Исходя из этого в нашем городе должно всего три школы быть, поэтому я как бы говорю, что э, это не наш уровень решения вопроса. Если сверху будет спущен циркуляр э, сворачивать, э, сокращать школы, тогда мы будем вынуждены обращаться к громаде и э, вместе с вами решать, какую школу нам сокращать, какую. И в городе три школы. Ну я еще раз говорю, этот вопрос не сегодняшнего дня. И никто сегодня четвертую школу не ставит под угрозу закрытия. А завтра? Если сегодня ставят. Смотрите, я же вам еще раз говорю. На сегодня есть нормативы европейские. Три школы на наш город. Вот это европейский норматив. Если его спустят, я еще раз говорю, если его спустят сверху, тогда будем собираться с вами вместе. Будет референдум, будем здесь, в сессионном зале решать, какую школу закрывать, какую оставлять. На сегодня угрозы этой нету. Я вам ответственно заявляю. Есть угрожа, что касается, давайте разделим вот на. Э, есть вопрос закрытия школы, я вам ответил. Второй вопрос по реконструкции, по э, капитальному ремонту. Сегодня есть у нас э, проектно-сметная документация со всеми выставками, с экспертизой, которую э, подали мы тоже то же самое, как все остальные проекты в область. Будет отбор этого проекта, мы будем также лоббировать, поскольку в этом году мы ничего не получили на сферу образования по реконструкции. Если мы подтвердим и утвердят в области, мы готовы даже софинансировать и поддержать реконструкцию вашей школы. А Что касается пожалуйста, если будет стоять вопрос, если придет вопрос сверху постановление о закрытии, о сокращении, наша школа будет стоять на первом месте? Я еще раз говорю, будем вместе с громадой обсуждать, какую школу закрывать, какую оставлять. Вместе с вами, со всеми, с депутатами, со всей громадой. Смотрите, вы задали вопрос, я конкретно ответил на ваш вопрос. Задам. Угрозы сегодня не стоит закрыть мы закрыли. Смотрите, завтра ну, неблагодарное дело сейчас делать прогнозы, что будет завтра. Вы знаете, у нас непредсказуемое государство. За, за стратегию образования, это делегированный нам, это э, сфера ответственности государства, чтобы вы понимали. Игорь Викторович, перспектива реконструкции четвертой школы. Вы говорите, у вас есть проектная документация, там какие-то планы. Перспектива, что наша школа будет стоять на первом месте. Я вопрос. Я... Этот же самый вопрос задал в начале нашего собрания. Проект есть, почему его не подали на область. Но на область нам выделила, сколько нам в сумме? 18 миллионов, чисколько там было. Да? 18,5 миллионов Вот пришло, вот сейчас мы будем их принимать. Но там нет ни одной школы. А этот проект был, я помню, что на бюджетной комиссии он поднимался. Поэтому вопрос и в перечне подаваемых проектов на область его нет. Поднимать. Вопрос почему? Давайте. Вопрос почему? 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 Ну, По Подавать должны у нас управление полностью. У нас сегодня да, принятие как бы, э, субвенций, которые передаются с области. Так подавайте. Еще раз послушайте, пожалуйста, мне 13 миллионов, которые мы сегодня будем утверждать, они мечены. Это экологические деньги, их можно направить только на замену сетей, на приобретение техники, которая может работать на свалке. Это экологические деньги, они э, как бы должны направляться только э, по экологическим направлениям. Это озеленение, это замена сетей, это э, приобретение техники для э, обработки свалок. Что касается субвенций, остальных, они все по направлениям. Вот э, на, э, сегодня тоже 3,5 миллиона выделяется на э, реконструкцию здания под квартиру Атошника. Это тоже целевые деньги, вы поймите правильно. Почему Мы вас понимаем, это же выделяются целевые деньги на благоустройство школы, на реконструкцию школ. Но мы только наблюдаем, что реконструируется четвер... Ой, шестая, первая, вторая, Уважаемые, пятая, я ну никак хочу сказать, не четвертая. Смотрите по школе, да? есть грандовые проекты. И вы должны то же самое инициировать. А и мы госп... подавали вам не раз грандовые проекты, в том числе на перекрытие крыши и замену окон. И выиграли. И выиграли. А почему деньги? не а подали деньги? тогда эти документы в область? Почему? Чем не самой их выстыли, Я еще, я когда еще областным депутатом был, мы с Левчуком сюда завезли, завели почти 2 миллиона долларов. И на реконструкцию школ. Почему-то четвертая школа не участвовала в этом. Это и пятая, это шестая, это вторая школа, это э, куча да, школ, вы, по что, району. Это, это деньги это безвозвратные. Это и, в том... году было. и самое главное, что э, инициатива должна от громады идти, от родителей. В, в, году это было, в том числе у ФСИ на сегодня пятую школу реконструировали. 5 миллионов выделили. Безвозвратных денег. И опять же тут должны родители, вы должны участвовать. А не так палками, это, пальцем на, сводить все как бы на одного человека. От вас должна тоже инициатива быть. Какая еще, если да. вы мы Какая... подали и выиграли Общайтесь на реконструкции? Общайтесь с другими коллективами других школ. С первой, с пятой. 150 тысяч долларов в первую школу вложили по ФСБ. без наградной На реконструкцию крыши и все остальное. Потому что это городская школа. Потому что там более сознательные родители. Наши да что вы говорите? Вы, говорите, говорите вы хотите сказать, что мы не сознательные родители? Мы вам руки помощи протянем, только не надо, пожалуйста, тут э, на рапа брать. Давайте соберемся, я специалистом. А, вы хорошо, давайте на поверье. На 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 лет. лет нам обещаете перекрыть школу. В течение шести лет, это же не в течение года это длится.

да вот они здесь все сидят рядом. Это зачем? Ну, по разделению финансов. Нас это тоже интересует. А, а, на завтра в любое время, на время, я после сессии... А, а завтра вы скажете, деньги распределены, а, вы ждете. деньги? На сегодня никто а, ничего а, не дает. Мы сегодня только принимаем деньги, которые пришли из области, и они меченые, кому и Понимаете? <решен> вот, хорошо, мы назначаем вам встречу завтра на 10 часов. Хорошо. У вас в кабинете. В малом зале. В малом зале. Хорошо, мы в кабинет не поместим. Хорошо. Завтра на 10. Хотя финансовый вопрос стоит. Да. Вам да. интересно. У меня есть пропозиция. Хорошо, президент. был Дмитрий Андреевич, депутат. Значит, раз пришли люди, что ну, наш час будет очень легко забраться Раз прийшли люди, чого не запросити представника управління відділу освіти сюди. Вони можуть посидіти. Питання у нас два, можна, два питання всього-навсього сесійні. Хай чотири питання, але вони не такі затяжні. Люди подивляться, як працюють депутати, як працює міська і рада. Все. І заодно прийде представник, представник освіти і поговорить. Шановні, якраз у Світлани Вікторовні, зараз uh, онлайн-конференція з департаментом. <говорити>